твой переход из Легиона в Северный ветер? Я вышел в туалет и смотрю, Легиона нет. Остался Северный ветер. Ребята предложили, сам напросился, поэтому появилась возможность побегаем. Сегодня у тебя была первая игра за них. Да. Понравилось тебе играть в их коллективе и играть в сегодняшнем Северном? Мы с некоторыми ребятами, дело в том, что тренируемся, так, трясем сало. Поэтому, если говорить по команде, да, по составу, если сравнивать, допустим, то, что было, когда ребята пришли только, да, на турнир, то это просто, огромный скачок, усиление, реально очень хорошее. Если ребята соберутся, я думаю, на следующий год, то, в принципе, вполне могут претендовать на тройку. Плюс-минус где-то что-то усилить, и все будет четко. Что можешь сказать по сегодняшней игре? Почему не удалось довести до ничьи и даже выжить победу? Да, все очень просто. Как всегда, мы обосрались. А суть-то в том, что мы просто... Новые слова все пишут. Да, все остается, ничего не меняется. Я же пришел, все обсираются. Сразу слив. А так, на самом деле, просто, лично мое мнение, взгляд, это то, что несыгранность. И просто каждый из игроков индивидуально очень сильный, но просто берут игру всю на себя, вместо того, чтобы отдать где-то пас. Чем тебе запомнился уходящий 2019 год в футбольном плане, в плане твоей жизни? Футбольные слишком много обсирались. Личная жизнь... как-то так все нормально, на самом деле, не знаю. Вроде через жопу, но нормально. Что можешь пожелать своим соперникам и лиге на будущий год? Да лиги я уже желал, ничего не меняется. Вода без газа. Вода без газа. Какой смысл пить ее? На пиво не похоже. Чего я хожу, не понимаю. Я там желал, как она называется-то, GoPro, там какую-нибудь модернизацию, там что-то. А сейчас даже смотрю, даже фотографа нет. А где фотограф? Через неделю всего есть. Теперь через неделю. А так, все, процветание лиги. В принципе, обороты набрали нормально, и я думаю, что все будет четко у них.